Холодильник стянул. Обратите внимание, растет лед. Это говорит о том, что нужно менять утеплитель. Сейчас вам покажу, как это делается. Скрываем аккуратненько тупым ножом утеплитель. Убираем лишнюю пену, которая пропиталась влагой. Снова доводим до такого состояния, чтобы полностью была видна медная трубка. Так как только видим медную трубку, берем Кайфлекс изоляцию, обматываем изоляцией армированной пленкой, а потом заливаем пену. И проблема устранится навсегда.